Дальнейшая проверка узлов пошла. Сейчас отпускаем крепление натяжного ролика ключиком на 13. Сейчас подсвечу, чтобы было видно. Вот. Вот она. Крепление и нижний винтик. Контрящие. Так. Давно сюда не лазил, но придется. Так, теперь ослабляем тоже натяжной болт на 13. Сейчас постараюсь показать. Вот он. И будем снимать. Ослабить ремешок. Надо выявить, чтобы в чем причина всего действия. Так. Вроде нам ничего не мешает. Но чуть-чуть еще ослабить надо. Угу. И нижнюю гайку. Если натяжник, то попроще будет. Лишь бы не помпа. А тогда уже будет все поинтересней. Причем намного интереснее все дело будет. Так, еще забыл. Да. Самая интересная гаечка кроется вот здесь. Сам натяжник. Вот он. Так вот. Вот он. Натяжное устройство. 2 гайки. А спереди, перед роликом, 3-я гайка стоит. Вот там у меня место не очень удобное. Прямо таки. Ну, сейчас вот откручу и покажу. Ослабила я эту гайку. Вон она. Расположение у меня неудобняк вообще, как бы вам показать. Так, натяжник сам. Вон она. Вон она гаечка. Под ремнем. Напротив, перед натяжником, под ремнем. Неудобное место. Теперь ослабляя натяжное устройство, ролик двигаю вниз, и скидываю ремешок. Ремень скинут с натяжного ролика. Вот он, без ремня стоит. Сейчас попробуем его, в каком он состоянии у нас. Что ж он, кто мог давать такой звук? Ну, как бы сказать, что он плох, но как бы и нет. Не сильно и плохой. Так, а что у нас с помпой? С помпой все нормально. Так, что у нас еще дает? Генератор перебирался недавно. Но звук шел больше как от помпы.
Еще у нас вращение идет. Так, ну вращение тут больше ни о чем. Ни на что не влияет. Здесь только идет вращение коленвал, помпа и генератор. И один натяжной ролик. Так, ну копаемся дальше. Так. На помпе легкий шат присутствует, конечно. Но слишком мало. Отдавать может звук. За счет шкива помпа она будет усиливаться, звук. Может такое дело быть. Копаем дальше. Криминала не нашел никакого. И второй натяжной ролик нормальный. Гор тоже. Биения на шкиву нету. Ничего на валу. Ну пробуем опять. Но подтянул ремешок. Пробуем. Так. Ничего не изменилось. Так, это похоже как нижний натяжной ролик даже. Верхний тут и ни при чем. Это ролик, идущий на кондиционер. Внизу расположенный. Так было показать. Показать с этой стороны. Внизу там, с левой стороны он внизу расположен. Вот, даже с этого ракурса его будет видно. Вот. Не видать все равно. Вон, чуть-чуть контуры под шкивом коленвала. Он синеет. Чуть-чуть выступ есть. Вон он, синенький. Под шкивом коленвала как бы. Вот и будем посмотреть, что с ним. Как раз он нижний, самое больше он страдает. А вон оно что. Вот сразу и понятно, в чем беда. Вот она, беда раскрыта. Просто нижний. Да нет, вроде как. Но нижний натяжной ролик больше похожим. Кондиционер, муфта кондиционера вращается. Дальше расположена. Под низом. Мы будем пробовать. Будем снимать защиту. Куда деваться? Сейчас будем выяснять. Но подозрение на нижний натяжной ролик будет. Пока, по крайней мере.
Но не показать его, блин. Ну, лучше снизу покажу, где он расположен. Именно натяжной ролик кондиционера. За качество видео извиняйте. Неудобняк тоже с телефона снимать. Ну вот он. Ролик натяжной. Вот он. Синий такой. И вот он кондиционер. Компрессор кондиционера. А это ролик. Ну и беда в том, что он вообще скользит по ремню. Прокручивается. Но буду ослаблять натяжку. Там дальше стоят он спереди. 2 болта нужно освободить. И потом регулировочный винт натяжения. Ослабить и проверим ролик. Живой, не живой, как он. Парни, никогда не жалейте денег на хорошие ключи, инструмент. Оно окупается в разы. Ну, короче, пришлось натяжной кронштейн с натяжником снять вообще. 2 винта открутить, вот здесь они. Вон их крепежка как раз. Вот здесь. Здесь они, вот один, вот второй. Снял натяжник, снял шкив. Ну и начал. Натяжник вроде бы живой. Прямо таки. Никаких посторонних звуков нету. Вращение плавное. Да менял, не сказать, что сильно давно по пробегу. Что фирменные иновские. Фирма Ина, Германия. Оригинал стоят. Но еще проблемка вскрылась. И вот оно и нашлось. Биения нету. Никаких ни люфтов нету на шкиву компрессора. А вот звучок прямо-таки не очень. Вот оно и вскрылось. Откуда этот противный звук? А здесь я смотрел, вот она гайка стоит. Тут внутри. А сдергивается в самой ступице нарезана внутренняя резьба. Для того, чтобы потом спецсъемником выдавить шкив. Сначала откручивается гайка, потом снимается шкив спецприспособой. И тогда можно будет уже заняться ремонтом самого подшипника узла шкива. Явно слышно. Гул, как оно вам передается, не знаю. Но гул слышно. Слышно гул готовых подшипников. Прямо конкретно слышно. Ну, место незавидное, конечно, у компрессора кондиционера. Особенно сейчас у нас еще снег то есть, то нет. В основном грязь и тепло. Юга все-таки. Хоть какие-то. Ну, это место не самое завидное у него. Получается, самое незавидное место у компрессора кондиционера на Ниве. Самое нижнее место. Ну и вот он и страдает от влаги. Где-то уплотнение, наверное, на подшипничках сели, и вот оно и понеслась. А может, и смазка уже подсохла на нем. Но беда в нем. И резонирует на шкив, и здорово резонирует. Вот прямо четко слышно. Ну, будем заниматься. Не сегодня. Надо замерить шаг резьбы, диаметр, чтобы сделать универсальный съемник. Именно для этих шкивов. Явно слышно. Проблема тут. Ну, недолго искали, но главное найдено.